Добрый день всем! Мы возвращаемся к подкасту. Мы сегодня хотим раскрыть некоторые вопросы, которые обычно тревожат нас всех. И такой вопрос, почему же FCA, почему FCA существует, ДНК, что, что, что находится внутри FCA. Также э, мы сегодня рассмотрим, откуда же истоки FCA в Украине. И э, также сегодня хотелось бы немного больше коснуться э, о, о большой семье FCA. Вот. И почему же существуют такие организации, как FCA, которые направлены на спортивное служение, достигать спортсменов и тренеров? И, наверное, один из ответов, потому что к печальной нашей суете мы видим, что церкви заняты своими поточными делами, и не всегда хватает ресурсов для того, чтобы начать служение, либо становится очень много-много служений. И такие члены в церквях, которые есть желание горят за том, чтобы изменялся спорт, изменялись тренера, изменялись спортсмены. Потому и вы и получается все. Люди начинают искать, где и как, и образовывается такая ассоциация христиан спортсмена В 1954 году желание одного баскетбольного тренера, Дон Маклеон, у него возникло желание, почему же Разные спортсмены христиане не могут иметь же то же самое влияние, как их спортсмены не христиане. Вы сегодня можем видеть это на рекламах, как мы рекламируем разные продукции, разные это и мы ассоциируем, там, например, там футбол и там и другие алкогольные напитки. Вот почему же же христиане спортсмены не могут иметь же такое же самое влияние? Вот потому и образовываются такие организации, как FCA, для того чтобы помогать церквям. Потому возникает пара церковное служение. Мы междинаминационная организация. Мы сотрудничаем со многими церквями. Мы хотим, чтобы все-таки одна из самых главных вещей – это люди приходили к познанию Иисуса Христа, приходили с раскаянным сердцем, приходили и имели отношения с Ним. И, и вот это, наверное, если переход к нашему ответу на следующий вопрос – ДНК. И основным, наверное, ДНК в все есть Бог. И все, что мы делаем, мы все стараемся делать как для Господа. Мы бы хотели, чтобы при любой встрече, при любых организациях, проектах каких-то, люди могли замечать, могли слышать, могли читать и могли углубляться в своих отношениях со Христом. Для того, чтобы определить ДНК, надо ответить на следующие вопросы. От чего мое сердце плачет? И ответом на такой вопрос лично для меня есть это спортсмены и тренера, которые не имеют отношений с Богом, которые одиноки, которые постоянно борются, борются за внимание, борются за победы. И, и их жизнь только складывается с побед и поражений на спортивной арене. Но хотелось бы, чтобы у них была победа в Иисусе Христе. Победа, которую никто никогда не заберет. И от этого сердце мое плачет. Следующий вопрос, который надо себе дать, это «Отчего мое сердце радуется?» Радуется, что хочется смеяться и не останавливаться, и смеяться до такой степени, когда уже слезы появляются на глазах. И, наверное, это видеть этого спортсмена и тренера, который знает свою цель, он имеет отношение со Христом и знает его предназначение на этой земле. А это не только тренировать, не только тренироваться, но влиять на следующее поколение, изменять свою жизнь, чтобы она была все больше и больше похожа на жизнь Иисуса Христа. Мое сердце радуется того, что я вижу, как человек не только говорит устами, что он верует в Иисуса Христа, но также показывает на деле. Когда его игра не заканчивается только на, на поле, но и продолжается в сердцах многих других. От этого сердце радуется, когда ты видишь, когда явно и открыто тренер или спортсмен, свидетельствует про нашего царя, про нашего тренера. И от этого сердце абсолютно наполняется и радуется. И следующий вопрос, третий, который надо себе дать ответ, о чем я мечтаю. И когда я задаю себе такой вопрос, я мечтаю о измененной Украине через влияние тех же спортсменов и тренеров. Хочу видеть, как страна меняется, как семьи меняются, как дети меняются. Хочется все больше и больше увидеть улыбок и и понимание своего предназначения. Хочешь, чтобы больше людей узнавало про Иисуса Христа и признавало Его своим Господом и Спасителем, и имели эти отношения с Ним. И это есть и ДНК, это служение спортсменам и тренерам. Внутри этого всегда есть Бог, который всегда присутствует с нами. Я так себе думаю, если бы Христос был сегодня, куда бы Он ходил бы? Где бы Он был бы? Наверное, бы Он ходил бы в раздевалке, в спортивные залы, там, где наполнено людьми. Сегодняшние спортивные арены наполнены людьми, которые потеряны, которые ищут выход в разных ситуациях. Поэтому основой и центром FCA всегда было и будет отношение с Богом, твои личные отношения с Богом. И Он есть центром и движением этого служения. Как же, все, как же все началось во всей Украине, это интересный вопрос для меня. Господь сокрушил мое сердце на баскетбольной площадке. Я, будучи баскетбольным игроком, желал только одного победы на площадке. И вот по приглашению своих друзей я приехал в один лагерь, чтобы помочь провести спортивную программу. И одним утром я взглянул на небо, оно было чистым. Я посмотрел вокруг, видел разных людей, которые имели что-то, что не имел я. А это было просто. Сейчас уже просто, но на тот момент я не понимал, что это отношения с Богом. Они прославляли, они читали Слово, они играли на гитарах и пели песни, которые я не понимал. Когда Я взглянул на небо. Такое ощущение было, что кто-то проговорил ко мне и сказал: "Да, ты хороший человек, но этого недостаточно. Недостаточно быть просто хорошим человеком. Но чтобы быть достаточно хорошим для Бога, надо прийти к Нему с раскаянным сердцем. В тот момент Господь просто сокрушил. И я признал все свои грехи перед Ним стоя на коленях на баскетбольной площадке, взывая к Нему, что я хочу быть достаточно хорошим для Него. С того момента Господь начал работу в моем сердце и дал такое видение, это видение давало ночью мне заснуть. Я начал писать и записывать. Наверное, похоже, как пишешь под диктант, и я не успевал записывать, что Господь мне говорил. И это было интересно, потому что Он сформулировал всю схему, как должно выглядеть служение, на которое он меня призывает. И вот в 2006 году организовался первый баскетбольный лагерь. После этого лагеря Господь привел нескольких парней, с которыми Господь дал отношения, ученичество, с которыми мы вместе разбирали слово, мы читали, мы молились. И начался процесс организования христианской команды, разных христианских баскетбольных фестивалей разных проектов, где мы участвовали. И все с одной целью донести Евангелие баскетболистам, к спортсменам и тренерам. После этого эти же ребята, которые на моих глазах познавали Христа и приходили к Нему и имели эти отношения с Богом, начали интересоваться и хотели заниматься тем же служением. И уже делая такой быстрый прорыв, в 2009 год Господь привел в нашу страну лидеров FCA. Америка, и они предложили нам присоединиться к такому движению Всей. На тот момент мы не знали, что значит Всей, реально нам было все равно. Мы просто хотели иметь общение, мы просто хотели иметь духовное ободрение, мы хотели вместе прославлять Бога. Поэтому мы присоединились, недолго думая, что такое движение христиан спортсменов мало, и мы хотели иметь такое общение вместе с ними. И в 2009 году уже мы Стали как отдельной частью всей Украины, нас было всего четверо. И мы работали из, так, из квартиры. В наши руки Господь передал и Аматовскую баскетбольную лигу, где долгие годы мы проводили эти турниры. Была организована команда Flash, где целью было христиане-баскетболисты, которые есть, играть до славы Божьей. И показывать любовь Христа через свою игру на площадке и за площадкой. Долгое время наше служение было направлено на баскетболистов и на баскетбольный мир. И посредством этого мы только там и находились и служили. Но сейчас Господь открывает новые возможности. На данном этапе у нас 11 сотрудников. Один из них, который уже начинает служение в Польше. То есть мы отправляем как бы своего миссионера, который едет в Польшу, который будет служить. И опять же начинаем все с баскетбола. На сегодняшнем этапе мы стараемся делать влияние в таких сферах, как лакросс, бейсбол, баскетбол, регби, волейбол. Также Господь открывает возможность служить в американском футболе и борьбе. И все больше и больше Господь наполняет. На протяжении последних двух лет нашим акцентом и нашим центром служения становится тренер. Мы понимаем, что влияние тренера настолько велико, что мы даже не можем представить масштабы работы этих тренеров. Так как один тренер может повлиять на столько людей, сколько простой человек за всю свою жизнь. И это реальная возможность. Если бы эти тренера знали Иисуса Христа лично и проповедовали Его, это была бы сильнейшая победа для нас. Поэтому мы сегодня акцентируем внимание на тренера и хотим увидеть измененную Украину через Служение тренерам. Они нуждаются в подбодрении, они нуждаются в молитве, они нуждаются просто в дружбе, и они нуждаются в Иисусе Христе. С 2013 года FCA, как вся организация, которая начисляет себе около 1200 сотрудников, вышла на мировой уровень, и весь мир был поделен на 11 регионов. Мы есть составляющая одного из регионов. И для нас это большая честь. Господь действительно открывает возможности для нас. И мы есть частью огромного движения. Все находятся в партнерстве с христианскими спортивными организациями, просто миссионерскими организациями. Все для одной цели, для того, чтобы уже увидеть мир, измененный для Иисуса Христа. Все это есть одним большим повелением от нашего Господа Иисуса Христа идти во все народы, учая, проповедуя то, что Он заповедал нам и мы хотим быть частью того большого движения, которое наполняет весь мир. Ведь Иисус Христос дал обещание, Он возвращается, и Его уже визит скоро. Поэтому мы хотим тратить не, не малейшие минуты, секунды нашей жизни, этой возможности для того, чтобы служить, делать учеников и доносить Евангелие до всех уголков, в частности, всей Украины. Для нас мы видим Украину, как мы поделили ее так символически на 10 разных регионов. Мы хотим увидеть, чтобы спорт в каждом регионе взращивал лидеров, чтобы тренера и спортсмены в этих регионах прославляли Христа через свою игру, для того, чтобы все-таки увидеть Украину, измененную для Иисуса Христа, через влияние спортсменов и тренеров.